Всем привет, ребят! С вами Сладкий Мишка, и это видео будет... Как <колько> можно же... О хангамах. Я просто буду, опять же, иметь его в своих руках. И время у меня осталось, опять же, такое же маленькое, так как память на телефоне... Память на телефоне закончилась, а очищать мне его лень, но я не знаю, каким образом у меня закончилась память в моем, в моем телефоне. Игры у меня почти нету, только Майнкрафт и Анжела. Ну, и пикпек, это ну, для стопошек программка это все а нет еще есть ферма и амням по моему это ну амням версия приключений ну короче путеше путешествия во времени Нап напишите в комментариях кто знает почему ну, у меня закончилось приложение в моем телефоне не очень жалко, потому что я хочу снимать для вас видео. Да, кстати, у меня новый формат, я снимаю вот таким вот образом, а не вот таким на. Да. Я снимаю его как бы лежа, вот так вот, а раньше снимала вот так вот. Ну, напишите в комментариях, как вам удобно, чтобы я снимала как бы лежа или стоя. Вот. Да, мои подруги купили Monster High. Кстати, ну да, не знаю, почему именно Monster High, я называю это болтовня. А, вот. вот. Франкенштейн черлидеры, и она ее уже засрала, прости, боже, за, за, за такое некое выражение засрала. А ладно, я не матерюсь, ничего просто слово Засрала, оно реально к ней подходит. У нее уже желтый нос, как и у моей еще одной подруги, у нее друг Я люблю обувь. Ам желтый нос. Это капец. Как у них желтый нос, У меня ни одна моя кукла, нету желтого носа. -то. Вот. И уже вся щека у нее черная. У этой Фрэнкштейн. Я очень люблю Фрэнки. Хотела ее купить, но, короче, там еще была такая некая Фрэнки из серии с очками, как, как они, как, когда они хотели стать гулей. Там была Эбби очкастая и... Сейчас, секундочку. И Фрэнки очкастая. Я не люблю очкастых, хотела, хотела вообще очки. Но Венеру я люблю все же больше. Думаю, мы с ним все же поменяемся на какую-то куколку. Еще мо моя подруга Милена предложила, чтобы я поменялась, о, чтобы она поменялась э, Фрэнки на Лагуну. Я очень хотела Лагуны, поэтому я хочу поменяться. Если бы я купила мотылька, вот это вот, я бы поменялась с Настей, с Чернецкой Настей, там с Миленой на лагуну. Думаю, Милена, она заказывает в мастрях, и у нее есть лагуна. И она говорила, говорила вообще про Пиарету. В общем, я ей дам свою. А сейчас, секунду. Венеру. К камера приступала, и она мне даст свою няшную лагунку. Я, она, я, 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 я через какой она коррекция, она не знает. Короче, ребята, это просто болтовни. И вот, мой лизунчик. Почему его лизуном называют? Это далеко не лизун и не слизняк. Я, я, давно уроки сделала, я, я скоро буду выступать. Блин, порвала. И видите, какой он, он прозрачный. И он... Почему мы хангам не прыгает? Почему? Чтобы он... Чтобы он делал... Ай, бэли. Ай, но он нифига не прыгает. Я просто люблю его так. Я сейчас смотрю различные видео про мострях и тупо ману его в руках.